Разработчики в этот раз показали свою толерантность и не стали называть главного героя мужским или женским местоимением, назвали просто Кал. Впервые вижу, чтобы в честь игры назвали главного героя. Star Wars Jedi Survivor вышла, но уже все охренели. Ну или не охренели, потому что в 2019 я могла проплатить хайп и пиар своей крутой игре, а сейчас все довольно тихо. Последние миллиарды ушли на оплату непосильного труда эффективных менеджеров и на масштабную рекламу зализанных блогеров. Почему-то не хватило, какая жалость. Намечается тяжелая эпоха для честной и неподкупной игровой элиты СНГ. Майбахи придется покупать в другой раз, пацаны. Стандартные 8 из 10 от прессы и 84 на метакритике. В принципе стандартная оценка сегодня, если в игре есть пункты сегодняшней повестки и смазливая моська главного героя, и элитные цветные штурмовики не дадут соврать, но обо все по порядку. Не переживайте, оценивали консольную версию, потому пшную еще поется открывать, ибо патч первого дня выйдет только к вечеру. Творятся тут страшные вещи, плашку 18 надо вешать, там вон меч главного героя просто торчит через объекты, через стены, вот таким и должен быть мужик в 2023 году. Star Wars Jedi Survivor, сиквел гениальной игры, то есть прямое продолжение, если кто не знал. На первой части мы остановились на том, что нас послали на какую-то планету, куда свалил некий злодей, о которой все забыли через неделю после ее выхода. Типа согласитесь, сюжет вышел очень глубокий, для осознания его глубины играть в принципе и не нужно. В этот раз бюджет игры стал намного больше. На фоне кризиса и падения акций я не поскупилась и выделила на целых $2000 больше, чем в первой части. Было сложно, но разработчики оправдали наше доверие. Показали нам все, что было вырезано из оригинала. Да, ни для кого не секрет, что новая игра от Electronic Arts изначально должна была быть DLS, но если это DLS растянуть бэктрекингом, пустым открытым миром, диалогами, которые тупо тянут хронометраж, его можно смело продавать за $100 как отдельную игру. Чудеса капитализма игр 2023 года. В 2019 первую часть критиковали за то, что в ней не было ничего своего, дескать, все украли и слезали, там с Принца Персии, Секира, но теперь в игре добавили поезд, который идет на заднем фоне, и вы даже теперь будете говорить, что все украдено, грязные хейтеры. Я лично проходил эту игру на ютубе, и ручаюсь, что все плохое, что о ней говорят, это проплачено конкурентами, чтобы зуммеры провели все майские праздники, играя в новую доту и Dead Island 2, там говорят, оптимизацию завезли, и FPS на 3 кадра выше стал, в честь этого и на нее честный обзор сделаю. В игре мне все очень понравилось, топ-системные требования немного пугают, 180 ГБ на моем SSD, это примерно 180 летсплеев по аватаре в Ультра HD, то есть выбор очевиден. Типа оптимизировать текстуры в наше время труд очень неблагодарный, за это же время можно новую игру склепать и продавать за $100, ну а игроки схавают. Хорошо, что для игры всего лишь нужна копеечная видеокарта за 60 тысяч уровня RTX 3070, и с ней мы сможем насладиться всеми красотами графики времен PS3, с нулевым уровнем обзора и мыльными объектами, которые прогружаются у твоего лица. Движок вроде 4-й Unreal, а игру очень легко спутать с симулятором туалетного утенка на Unity, хотя нет, наврал, в симуляторе туалетного утенка физика получше будет. Толерантные разработчики приспособились к тенденциям и выдали продукт, который всем угодит, а особенно игровым блогерам, которые в игры не играют, но клепают на них проплаченные обзоры по бумажке, которые еще и пишет один шутник с Reddit. Оттуда первые появляются. Но вернемся к игре. Интересные персонажи, не в моде, пришлось обойтись без них. Главгерой всю игру ходит с кислой миной и бросает по паре пафосных цитат раз в полчаса. Заметьте, время выдержано идеально. Как раз когда ты готовишься выйти из игры и потребовать за нее свои деньги, он начинает кричать что-то вроде Ситхи-Сасак. Мой световой меч длиннее, где же эта микросхема, ядрите ее в корень. В прошлый раз было многовато боссов, к нам прислушались, здесь их аж в 2 раза больше, не 3,6, правда 3 из них не обязательные. Много кучи подняла оптимизация не первой свежести, я скажу так, у тех, кому за игру занесли, почему-то как обычно все летало на 1050 Ti в 4 к 300 FPS, поэтому это сказки, что там на компах за 300 в чет противники мерцают и исчезают, у меня ничего такого не было. Локации и уровни стали красивыми, теперь каждый второй уровень проходит ночью или в темных помещениях, поэтому мыльные текстуры в темноте. Постановка высшая, там ближе к концу есть момент, где надо прыгать с одного космолета на другой, я отвечаю, ни у кого в играх такого не было, за это уже можно поставить 10/10. Оружие, как обычно, надо долго прокачивать, типа наш герой настолько элитный, что пока не выучишь навык, он даже прыгать нормально не сможет, но вот только таким Дарт Вейдеру и накидывать. В плане героев все получилось идеально, тут нам показали и пару статистов из Мандалорца, и какую-то телку из аниме 20-летней давности, фанаты будут в восторге, если еще не женились и не нашли работу. Все несправедливо хейтят ей, говоря, мол, конвейер штампуют, вы вообще видели Star Wars Jedi? Типа над ней работали целых 4 года. Правда, она бы не вышла еще лет 10, если бы не мировой кризис, типа я надо показать, что у них все отлично, акционеры, не продавайте наши акции. Цена на игру у многих вызывает дикий экстаз, ибо это половина средней зарплаты в великой нефтяной сверхдержаве. Я скажу так, мне на ютубе влагающим 720p игру было проходить очень комфортно, а если у вас нищета нет жалких 4500 рублей на эту игру года, да чё там года, поколения, то ваше мнение не учитывается. Слезайте с кровати, ищите себе работу, зарабатывайте и играйте в конвейерные пустышки времен PS2, которые не вышли 20 лет назад, потому что жадные издатели заморозили их разработку. Кто-то скажет, Лукас и Дисней тщательно относятся к играм по Звездным войнам и требуют от них идеальной вылизанности, с этим нельзя не согласиться, поэтому предлагаю просто сделать Дарта Вейдера цветным трансом с бинауральным расстройством, и это уже будет игра тысячелетия, как раз в духе контроля качества Дисней. Повестки в этой игре достаточно, начнем с того, что мы играем за латентного вылизанного мужичка, откинувшегося с барбершопа,
который вставляет свой длинный меч в штурмовиков. Тут они хотя бы стали умнее и научились окружать вас толпой, но прежним убить одновременно они вас боятся, но неудивительно, я бы тоже боялся до него дотрагиваться. Благодаря таким в мире и происходит эпидемия сифилиса. Так вот про уровни, в этот раз они стали очень разнообразными. Один раз нам даже показали космический город, правда только издалека, побегать по нему нельзя, но я уверен, в 6-й части мы в нем обязательно побываем. Забавно, что EA по-прежнему относится к своим игрокам как к баранам. У нас есть маленький робот, который все делает за главного героя, вычисления, показывает карту, отвлекает врагов, говорит куда идти, но чтобы такому красавчику не приходилось отвлекаться на мыслительные процессы, в 2023 году это говорят не модно. Прокачка получилась странная, я хотел себе вкачать такого быстрого ассасина, который влетает в замес и всех разваливает. Спустя полигры у меня получился какой-то чмоня, которому дают издалека по лицу еще быстрее, чем он влетит в драку. Про огромное количество новых противников и говорить, думаю, не стоит. Тут у нас штурмовики из первой части, штурмовики-танки из первой части, да даже элитные черные штурмовики из первой. Думаю, в этот раз никто не скажет, что добавили мало всего. Теперь мы можем махать аж 2 мечами. А вроде бы и в первой могли, но там мы можем откидывать врагов раз в полчаса, если накопим ульту. А тоже было, да? Ну тогда мы можем применить жесткий прием, удержание бомжа в лобби и на пару секунд заглючить робота, а вы говорите, нововведений мало. Вообще не стыдно? Сколько вам заплатили? Там уже начали сравнивать физику этой новинки и игр по Звездным войнам 30 лет назад. Пацаны, не видитесь, раньше просто у людей были прямые руки и они могли сделать круто, типа что болванчики отлетали и ты слышал их вес, а не как сейчас, как будто они кукольные и набитые ватой. Сейчас игры разрабатывать все сложно и все меньше индусов. О каких таких вещах? Тебе не стыдно? Вот сюжет в этот раз завезли просто ураганный. Тех, кто еще не уснет ко второй половине, ожидает просто дикий замес где на минут на 20, но я считаю, определенно стоит поиграть в игру 15 часов только ради этих 20 минут в конце. Пофиг, что всю игру мы как болванчик ходим взад-вперед и пытаемся найти какого-то дальнего друга, который в конце оказывается переодетым подсосом самого Кайло Рена. Наверное, они вместе эту шаурмичную палатку открывали. Почему-то об этом опять нет упоминания в последних фильмах, но все то вам разжуй и в рот положи. Вот пример с фанатов Dark Souls берите, пишут лекции и придумывают сюжет по клочку описания бумажки, которой вытирали свой зад 3000 лет назад древние боги. Скажу так, что в этот раз главгаду сопережаешь больше, чем самому себе. В этот раз он не тупо злой и не хочет тупо всех захватить, он интересная и многогранная личность, которая погибает спустя пару монологов и злобной ухмылкой, ну возможно его раскроют чуть попозже, в очередном аниме, которое выйдет до 2036 года. Ну зато у фанатов серии игр Звездные войны появится стимул дожить и своими глазами увидеть историю становления нового Энакина, Кайло, или как их там называют этих обиженных чмоней, обиженок, которые примкнули к ситхам, потому что джедаи слишком правильные и недостаточно крутые. Последние 7 минут я искусно виляю, чтобы как профессиональный обзорщик уровня стоп-гейма не дать свою оценку игре. Вы меня поймали. Что могу сказать? Я честно думал, будет еще хуже. Ну обычный такой попкорновый проходной кинчик на вечерок другой. Нудятины и рутины стало меньше, чем в оригинале. Ну процентов на 10. А что еще надо? Интересных персонажей не стали как обычно завозить, а то еще на завозик и главный герой идет в тень. А очевидно эта игра существует с одной целью, чисто пропиарить известного актера, который снимался в «Бесстыжих», на которых вырос автор данного видео. Боевка уровня Dark Souls. Тут критики нам не соврали. Вес оружия что среднее между резиновым Dildo из Сан Андреас и метлой из Скайрима. Очень глубокая и комплексная. Надо нажимать на целых 2 кнопки, чтобы выиграть. Вы в каких играх еще такое видели? Противники не поумнели, но все по лору. Они в оригинале были умные как табуретка. Разнообразие таким играм в принципе не нужно, пока прямой как палка уровень пройдешь пару раз, потому что бэктрекинг, уже и забудешь где ты, кто ты, как я здесь оказался, и почему я делаю обзор на эту парашу, а не на нормальные игры такие как серьезный Сэм второе наступление. Нахваливают головоломки, я скажу так, если вам трудно соединить 2 квадратика вместе, то с прохождением этой игры у вас будут громадные трудности, тут либо звонок другу, либо летсплей смотреть. Вот что мне реально понравилось. Так это то, что вокруг этого куска контента не стали разводить хайп как в 2К19 он, когда каждая подзаборная бабка из стоп-гейма говорила, что надо купить эту игру, чтобы поддержать синглплеерные игры. Я вот лучше буду играть в игры 20-летней давности, уровня первого котора, чем отдавать свои шекели за какой-то винегрет-механик, стыренных с игр времен Принца Персии. Потому что нечего своего уникального и особенного в этой игре нет, начальную заставку и то своровали, то есть о чем оригинальном тут можно говорить? Вашему бате развалится перед диванчиком с плоечкой и каликом, будет по кайфу, ну а я лучше еще раз перепройду, который сделаю по нему видео, чтобы новые фанаты знали, что по Звездным войнам тоже когда-то выходила настоящая годнота. Управление у игры какое-то ватное и дерганое, типа легко за границы уровня вылетать, хочешь рывок сделать, а он куда-то в сторону летит, такой рел чисто. И походняк у него какой-то странный, вихляет задницы как последний ПТУшник, и как двигается дергано, как будто на ничтоках. Но я так понимаю, это обязательно для сегодняшней повестки. Поэтому пишите свое мнение, мне интересно послушать, почему с 8-го сезона Бесстыжие скатились и стали таким фуфлом, что думаете об этой горе контента. Ждете ли продолжения, и как относитесь к новым играм про которые я тоже выпущу видео. Они сейчас на хайпе, все говорят про какую-то новую эру, и возвращение годноты не видитесь. Там тупо бабки закончились и в мультиплеер зуммеры играть перестали. Таким критикам, выпусти за 5 минут любую сырую поделку, и они все равно будут причмокивать, если там не будет скинов и батл пасса, типа чуваки, вы и так платите за какой-то огрызок, цену, на которую можно купить вещи гораздо нужнее и полезнее, например подписку на мой Бусти. Давайте молодые, да пребудет с вами подписка на мой Бусти, всего за 69 рублей.
рублей вы станете разработчики в этот раз.